друзья, это программа «Жить здорово». Программа, которую мы делаем для вас, для того, чтобы жизнь наша стала лучше, и для того, чтобы все мы знали, что жить здорово и здорово можно легко и просто. Сегодня в программе «Жить здорово», как всегда, вы узнаете о многом. Как от еды оставить себе самое полезное? От каких продуктов кишечник работает хорошо, а от каких формируются запоры? Наша сегодняшняя тема про еду. Слишком хорошо иногда плохо. Это относится к сладостям. Сегодня мы поговорим о таком важном параметре нашего здоровья, как уровень сахара в крови, каким он должен быть и как его поддержать. Мы говорим о 5 тестах, которые спасут вашу жизнь. С кашлем в своей жизни имели дело все. Какой он бывает, почему и как его правильно лечить, сегодня мы вам об этом расскажем. И, друзья, в нашем доме вот какая тема: необычное использование обычных вещей. Сегодня мы поговорим о том, как в медицинских и домашних целях использовать воздушный шарик. Ну что ж, дорогие друзья, мы начинаем разговор про жизнь. На улице захолодало, и мы закашлялись. Что такое кашель? Это наша первая тема. Андрей Петрович, что такое кашель? Кашель – это рефлекторное движение, которое фактически делает наша грудная клетка, диафрагма. Мы вдыхаем воздух, голосовые связки сжимаются, и рефлекторно организм пытается вытолкнуть что-то чужеродное, что попало или что раздражает наши бронхи, в основном крупные бронхи. Вот мы делаем вдох глубокий, зажимаем, и тогда возникает давление, и под давлением этот воздух, когда голосовые связки разжимаются, выходит наружу. И эта скорость вот этого потока достигает даже 120 километров в час. Вы представляете, куда можно кашлянуть? Если и вообще, это будет какое так. количество людей заразить? То есть это защитная реакция или это плохое качество организма? Нет, это в большей степени это защитная реакция организма, потому что это дренирование, это удаление чаще всего инородного или то, что должно быть удалено из бронхиального дерева. Кашляйте. Смотрите, что происходит. Вот воздух попал внутрь, раскрыл легкие и с силы вытеснил все наружу. Вот, собственно говоря, в чем механизм кашля. Вот видели? Человек кашлянул и с силой все выбросил. В принципе, кашель, конечно, удивительная защитная реакция организма, данная нам от природы. А вот какой бывает кашель и как себя вести при разном кашле, мы узнаем прямо сейчас. Я приглашаю в нашу студию кашляющих людей. Сколько разновидностей кашля различает медицинская наука? Для начала надо его поделить действительно на продуктивный кашель и непродуктивный кашель. Продуктивный – это тот, когда мы можем что-то откашлять. То есть это кашель с мокротой? С мокротой чаще всего. То есть, его когда еще есть называют влажный, да? кашель, да. Вот влажный кашель, продуктивный кашель – это кашель, когда организм делает то, что он хочет. Он хочет откашлять, и он откашливает. Когда у вас есть у нас, что? Когда есть что? У вас влажный кашель? Да. Кашляйте. Ну вот вы слышали, да, этот яркий звук влажного кашля? Он даже вот, по-моему, по звуку чувствуется, что человек что-то откашливает. Сейчас мы вам покажем. На пути выходящего воздуха существуют помехи, которые создают эти вибрации, которые мы с вами слышим. Ну что ж, друзья, прямо сейчас в нашу студию внесут уникальный макет кашля. Вот поставим. Итак, мы уже сказали вам, влажный кашель – это кашель, когда можно что-то откашлять. Вот сейчас мы вам влажный кашель и изобразим. Это легкие, Андрей Петрович. Да, это легкие. Конечно, не в прямом смысле слова, но вы сейчас поймете. И у нас есть молодой человек, атлетически сложный. Пейте.
Вот откашлялась мокрота. Кашель был влажным, поэтому мокрота откашлялась. Спасибо вам огромное. Временно мы вас отпустим. А я хочу вам показать, что происходит с человеком. Кашляните еще разочек. Давайте мы... Нет, не в меня, а в платочек. Итак, вот легкие. Смотрите, человек вдохнул и начинает откашливать. И вот смотрите, видите, мокрота вылетает с потоками воздуха. Они ее просто-напросто выносят. И это, в общем-то, хорошо, ведь да, Это что в мокроте? Почему мы должны ее откашлять? Вообще мокрота – это секрет тех клеток слизистой. Когда существует воспаление, это обычно либо микробы, либо вирусы, в общем, различного рода патоген. И иногда даже бывает так, если вдруг мы говорим про детей, инородные тела, тоже они обволакиваются этой мокротой, тоже могут выходить посредством кашля. То есть мы можем откашлять даже инородные тела. Вот какая сила этого воздушного потока. Семечко, шелуха, там что-то такое, пожалуйста. Но вы с этим знакомы. Вот сейчас мы поговорим о мокроте, потому что внешний вид мокроты тоже о многом говорит. Вы знаете, какой может быть мокрота? Мокрая, жидкая. Мокрота может быть мокрая, ответила нам эта чудесная дама. Трудно сказать, что она не права. Да. Я думаю, что, может быть, она имела в виду, что есть, скажем так, более вязкая, тягучая мокрота. Да, тягучая. Белесая или светловатая. А вот я сейчас хочу, чтобы нам вынесли варианты мокроты. Вносите нам их в студию. Ну, у нас прям тут накашляли, что называется, сколько хочешь мокроты. Прозрачная мокрота. Андрей Петрович, я бы сказал как так, врач? Прозрачная мокрота, скорее всего, врачу говорит о том, что это воспаление не бактериального характера. Это либо аллергическое воспаление, когда у человека бронхиальная астма, пыленос, либо это вирусный бронхит, когда существует просто отек слизистой, и эта слизь имеет прозрачный белесоватый оттенок, даже более белесый, чем, допустим, здесь. То есть здесь нет ни микробов, здесь нету ни лимфоцитов. В общем, более-менее все куда ни шло. А зеленоватая, желтоватая мокрота. О чем? Зеленая. Зеленая. Ну, о том, что уже бронхи воспаленные. Так. Да? Так, да. Как ваше имя, отчество? Ева Михайловна. Ева Михайловна, уже на правильном пути. Да, Андрей Петрович, воспаление действительно зеленая, густая мокрота, непрозрачная. Без воспаления ни одной мокроты не бывает, а зеленая густая – это признак бактериального воспаления. Это в основном бронхиты, пневмонии, деструктивные процессы. Это все, что связано с бактериальной инфекцией. Чаще всего. То есть это серьезная ситуация. Когда мокрота непрозрачная, не дай бог желто-зеленая, немедленно к врачу, ни о чем не раздумывать. Свидетельство того, что она желтая, зеленая, это значит, что там есть уже бактериальные клетки и лимфоциты, которые погибли в сражении с ними. Вот так. Это такие наши защитники, уже убившие микробов, покидают наш организм. И вот такая мокрота. Красная – это уже ужасно. С прожилками крови. С прожилками крови. О чем говорит? Это что, уже сильнейшее воспаление? А кто вообще вспомнит? Во всей литературе описан этот симптом, и называется он кровохарканье. Признак чего это? Номер 1. А что такое чехотка? Туберкулеза. Конечно. Да. Не только его. Если прожилки крови в мокроте, о чем это идет речь, Андрей Петрович? Это вопрос в том, что это легкие, и ткань легких поражена. Кровеносная разрушена, и фактически кровотечение и микрокровотечение находятся везде, фактически по всем легким. Проблема в том, что при туберкулезе как раз кашель, он не настолько интенсивен, но отделяемый с мокротой достаточно частый и очень серьезный признак открытой формы туберкулеза в основном. Номер 1. И любые разрушения легких. То есть это всегда либо тяжелейшие пневмонии с распадом ткани, либо, может быть, даже и опухоли, если что-то соединилось и появился отток. Вывод 1. Если такая мокрота с прожилками крови, розовая, только к врачу, никаких вариантов. Но с такой мокротой люди и сами бегут, да? Да. Тут мы за людей спокойны. Ну что, это все было про влажный кашель. Но у нас ведь есть еще и сухой кашель. Вот сейчас мы вас попросим покашлять и послушаем этот
кашель. Вот слышали? Кашель знаком очень многим. Сухой, спасибо вам большое, или непродуктивный кашель. В чем его особенность для вас? Для меня он как бы идет вот как такое подкашливание, и иногда даже чуть ли не кишки выворачивают. Вот и ничего не выходит оттуда. Никакой жидкости, просто сухо, иногда даже до тошноты. Андрей Петрович, что такое сухой кашель? Почему непродуктивный? Сухой кашель непродуктивный бывает тогда, когда существует отек, воспаление, связкой слизью, которые легкие не могут откашлять. И, соответственно, вот этот приступообразный кашель дает постоянные импульсы, когда диафрагма фактически раздражается, и есть вот эти позывы. Дети меньше умеют это контролировать. У детей такого рода кашли вызывают действительно рвоту, и иногда мы боимся, что они могут даже захлебнуться рвотными массами при таком кашле. Итак, тягучая, вязкая мокрота, она не откашливается. Андрей Петрович, бейте. Вот видите, вся трубка заполнена мокротой, но она не выходит. Стукните еще раз, профессор. Человек мучительно кашляет, и ничего не получается. Для людей очень полезно, мне кажется, знать, что бывает ситуация, когда кашель сухой, и есть такое заболевание детское, коклюш. Там абсолютно. тоже сухой, тяжелый кашель, приступообразный, но он имеет определенные репризы, и он лающий. Есть определенный даже такой термин. Его можно диагностировать. Вот звонит какая-то мама, пациентка, и ты можешь уже, слыша этот кашель, как кашляет ребенок, ты заведомо знаешь, как это звучит и как это выглядит. Вот сейчас хочу показать, что происходит с вами. Попрошу вас еще раз покашлять, давайте. И мы посмотрим, что происходит в легких. Итак, вдох. Вот воздух сейчас входит в легкие и теперь откашливается. И вот мы видим, видите, мокрота настолько вязкая, что она прикрепилась к стенкам и никуда не отходит. Не прорваться через это. Человек мучается, кашляет, иногда не спит ночами, но никак откашляться не может. Либо это только начальная стадия заболевания, когда есть отек, но мокроты еще нет, она не сформировалась. И здесь важно, ведь в терапии кашля, о которой мы будем говорить, каким образом перевести сухой в кашель в продуктивный. Да, вот наша задача, во что бы то ни стало, сухой кашель непродуктивный сделать влажным и продуктивным. Как это сделать? Медицина, конечно, знает ответ на этот вопрос. Далее в нашей программе. Без лишнего шума. Как лечить кашель? Как пришло, так и ушло. Какая пища может провоцировать запоры и как их лечить? Сладость не в радость. Как нормализовать сахар крови? Продолжаем разговор о 5 тестах, которые спасут вашу жизнь. И швец, и жнец. Необычные свойства воздушного шарика. Это программа «Жить здорово», дорогие друзья. Мы говорим про жизнь. Наша тема сегодня – кашель. Профессор Продеус уже рассказал нам о том, что кашель бывает продуктивный или влажный, когда мы откашливаем все, что нам мешает хорошо жить. И бывает непродуктивный или сухой. У нашей гости кашель сухой, мучительный, выворачивающий все наизнанку. Как кашель лечить? Вот как вы лечите? Ну, тепло, горчицу даже. Вот парила ноги с горчицей. Так. Над паром, над картошкой дышите? Нет, не дышала. Вот теплое молоко, как обычно. Ну, не помогает, Нет, да? не помогает. Ставили А кто-нибудь над паром дышит, когда кашель? Ингаляции над паром, да? Вот мы сейчас попросим, чтобы нам внесли те средства, которые довольно известны. Вносите их, пожалуйста. Кошмар жителей России. Используется только в нашей стране. Садитесь, пожалуйста. Дыхание над паром. Кто-то когда-то решил, что это помогает. Вот вы у нас никогда не дышали, да, над паром? Но вы мудрая женщина. Давайте мы все-таки покажем. Как вы думаете, в чем идея дыхания над паром? Чтобы туда же поступал теплый воздух. Да, и тогда будет легче, да? Вот сейчас мы откроем, Андрей Петрович, вы закрывайте. И так человек начинает дышать над паром. Вот слышите?
вместо того, чтобы избавиться от кашля, начинает надсадно кашлять. На самом деле никуда, кроме полости рта, этот пар не попадает. Более того, обжигающий пар вызывает кашлевой рефлекс. Человек кашляет мучительно. Как врачи относятся к ингаляциям над паром? Мы отрицательно к этому относимся, потому что изначально благая идея иметь увлажнение в полости бронхов, более влажный, теплый воздух, превратилась, в общем-то, в патологическую ситуацию, которая вызывает, наоборот, побочные эффекты. Мы за ингаляции, мы за то, чтобы лекарственные вещества или ну, скажем так, жидкость попадала, но только с помощью специальных средств. Для этого есть небулайзеры, для этого есть ингаляторы, которых можно и нужно использовать. Тем более, что когда у человека есть приступы кашля, чаще всего его бронхи сужены. И в этом случае ему труднее вдохнуть. Поэтому однозначно использование ингаляторов выход для людей с такого рода патологией. Значит, вот смотрите, нет дыханию над паром. Над горячим паром. Глупая, опасная выдумка. И ожогов много бывает, Елена. Особенно у детей. У детей просто ужасно. Такая чудовищная глупость, что, честное слово, в 21 веке есть способы лучше. Один из самых лучших – это ингаляторы обыкновенные и ингаляторы, которые называются небулайзеры. Вот сейчас мы попросим, чтобы эти суперсовременные ингаляторы внесли в нашу студию. Вносите, пожалуйста. Итак, небулайзер. Да. В сущности, это ингалятор. В сущности, это ингалятор. Но в чем отличие от этого страшного дыхания над паром? Это называется небулайзер. Вот это компрессор. Вот сюда, вот в этот контейнер заливается жидкость, которую человек вдыхает. И как раз компрессорные ингаляторы нужны для применения именно с лекарствами, потому что компрессорные не влияют на структуру лекарственных веществ. Потому что есть ингаляторы ультразвуковые, они иногда влияют. Если люди думают, что это дорогой прибор, это дешевле, чем обычный электрический тонометр. Итак, суть дела в том, что вот этот поток, который здесь создается, разбивает капли, так? Да, он разбивает их до мельчайших частиц, которые без проблем просто током воздуха могут попасть в любые, во все самые мельчайшие отделы легких, в альвеолы. И как раз качество небулайзера – это то, на какие микрочастицы эта жидкость разбита и как она попадает сюда. Они бывают разных типов, бывают масочкой, вот как здесь, когда человек может спокойно дышать. Включаем и смотрим, что происходит внутри. Итак, воздух не горячий, он обычной температуры. Он проникает в самые глубокие слои. В самые глубокие слои легких проникает этот разбитый на мельчайшие частички водный поток. Конечно, все увлажняется, мокрота разжижается, и человек начинает ее откашливать. Нету мук, потому что это не горячий воздух, как при дыхании над паром. Это не крупные капли пара, это мельчайшие частички, и само слово «небула» переводится как «облачко». И вот это вот облачко попадает в самые глубокие слои легких и, конечно, обладает все это прекрасным лечебным действием. Снимайте. При этом эта процедура эффективная, она недолгая. От 5 до 15 минут можно провести очень эффективные ингаляции, которые будут обладать лечебным эффектом. И действительно, даже самые-самые мелкие бронхи, которые бывают забиты вот этой вязкой, тягучей мокротой, которую невозможно вывести, и вследствие чего бывает осложнение от бронхитов в виде пневмонии и тяжелых деструктивных процессов, они лечат эффективно и хорошо. Когда вы избавляетесь от кашля, помните, что кашель – это симптом болезни, а лечить нужно саму болезнь. Ну, конечно, делать это с врачом. Спасибо вам большое. И это все про жизнь. Пора говорить про еду. Ну что, друзья, на нашей кухне, как всегда, наши потрясающие доктора – мы продолжаем тему «Еда, которая нас убивает». Сегодня речь пойдет о запорах.
Дмитрий Николаевич, вот по сути по своей запоры, что это за загадочное явление из жизни человека? Запор – это явление, которое сопровождается отсутствием регулярного стула у человека. То есть нет выделительной функции кишечника. Это называется запор. Люди мучаются. Многие пытаются каким-то образом сходить в туалет. Но это действительно страшная проблема. А если стула нет в течение 7-10 дней, то вообще ставится диагноз острая кишечная непроходимость. И это уже хирургическое заболевание. Требуется срочная хирургическая помощь. Поэтому вообще запоры – проблема серьезная. Поэтому сегодня мы с вами будем от запоров защищать и людей, и наш желудочно-кишечный тракт. Вносите его в студию. Нам на самом деле принесли желудок, а после желудка еще 6 метров тонкого кишечника, а потом еще 1,5 толстого. Конечно, вот эту всю огромную систему мы здесь разместить не смогли, поэтому просто нам такой привет от желудочно-кишечного тракта. На самом деле драма вся разворачивается в толстом кишечнике. В нижних этажах, да. Здесь у нас желудок, выход, начало тонкого кишечника, и дальше он перейдет через много метров в толстый кишечник. И вся эта драма действительно разворачивается там. Ну что, хотел сказать, дорогие дамы, у кого запоры, выходите, будем лечиться. Одевайтесь. Как вас зовут? Меня зовут Надежда. Смело вперед. Надежда человечества. Надежда, скажите мне, где вы работаете? Я работаю в больнице медсестрой. Боже мой, коллега. С особой нежностью к вам тогда. Семья у вас большая, Надежда? У меня семья. Муж, 2 детей, но у меня еще 4 внуков есть, с которым приходится. Господи, я просто поражаюсь. Приходят какие-то молодые женщины и рассказывают, что у них 4 внуков. Итак, мы говорим о запорах. Вы медсестра. Вообще в больнице весь ужас борьбы с запорами, конечно, лежит на плечах медицинских сестер. Они ставят клизмы, они этих пациентов знают, они им рассказывают, как себя вести. Так ведь, Надь? Да, конечно. Поэтому вот давайте нам по-честному. С вашей точки зрения, какие продукты из находящихся здесь могут способствовать развитию запоров? Внимательно осматривайтесь. Ну вот то, что лежит с левой стороны, я считаю, что вот эти практически все способствуют развитию запоров. ставьте, составляем. То есть, С отвращением на лице перечисляйте вот эти конечно, вот это очень вкусно, но Мучное. Все мучное. Так, дальше. мучное, причем из такой сепарированной муки, Это тонкой, можно белой, отдельно. очень вкусной. Ага. гамбургеры. Гамбургеры. Чипсы. Чипсы. 100%. Что еще? Так, это у нас бульоны, но я думаю, что тоже их, конечно, нельзя. Пюре, Картофельное? картофельное пюре, но так как оно, может быть, в домашних условиях сделано, может быть, его и можно есть, но вот это, я считаю, что это вообще недопустимо. Добавим туда белок. Дмитрий Николаевич, вот если сказать просто системно, продукты, вызывающие запоры, что их объединяет? Только одно, что все эти продукты легко усваиваются. Они не требуют от нашего пищеварительного тракта особых затрат для того, чтобы их усвоить. Он их мгновенно растворяет ферментами, желудочным соком и до капли всасывает в кровь. Дмитрий Николаевич, мы, как всегда, жертвуем врачами, нашими прекрасными мужчинами, когда изучаем физиологию ужасных процессов. Для изучения запоров пожертвуем доктором Шубиным. Съешьте что-нибудь, вызывающее запоры. Вот шоколад вызывает очень сильные запоры. Решите, я шоколад. А мы посмотрим, что будет с кишечником Дмитрия Николаевича. Подождите, Дмитрий Николаевич, вы уже съели? Не, я жую. Пока он еще не проживал, в начале норма, пока еще не упала и не начались все ужасы. Итак, смотрим, друзья. В начале норма. В норме есть вещества, которые формируют огромный пищевой комок. Они легко двигаются. Но если человек ест то, что легко усваивается, то все это не создает пищевого комка. Все это легко усваивается, все это очень хорошо переваривается, и организму не хватает объема, чтобы кишечник проталкивал эту еду просто физически. Поэтому вот так, собственно говоря, возникают запоры.
Друзья, вот поскольку плохие продукты мы отобрали, то сейчас, конечно, мы вызовем сюда скорую помощь, Надь, чтобы эти продукты отвезти к нашему кишечнику и воочию убедиться, что там будет происходить. Итак, скорую помощь в студию. Давайте, пожалуйста. Вот это. Так, все составляем. И двигаемся, друзья, к нашему кишечнику. Надя, пойдемте. Давайте, поехали. Куда? Стойте, стойте, стойте. Идите. Давайте. Ну что, остановили мы скорую и хотим сейчас вот сюда затолкать все это пиршество продуктов. Давайте начнем с пиццы. Так. Отлично. Итак, все, что легко усваивается, легко усвояемые углеводы. Это То, все зачем сюда. очереди стоят, значит, на... Вы знаете, что еще интересно? Что люди, которые едят вот эту еду, они очень мало пьют. Поэтому они просто вот утрамбовывают свой кишечник вот так. И ничего невозможно добиться. Надя у нас, она просто от всей души сейчас все сюда уложит, Вот и отлично. чтобы никому не досталось. Вот он, кишечник человека с запором. Еда легко усваивается, все переваривается, никакого остатка нет. Идите, мы оставим это здесь, а остальное вы уносите. А вот теперь, Дмитрий Николаевич, есть ли какой-нибудь способ с этим бороться? Конечно, есть, иначе, так сказать, мир бы давно прекратил свое существование. Есть разумные люди, которые питаются несколько иначе. Когда в пище много неперевариваемых веществ и много жидкости, тогда никакой запор не грозит. Вот что это за еда, которая создает огромный объем и прекрасно проходит через наш кишечник, очищая его, да и человеку давая чувство огромного облегчения. Об этом через несколько минут. Далее в нашей программе. Как пришло, так и ушло. Какая пища может провоцировать запоры и как их лечить? Сладость не в радость. Как нормализовать сахар крови? Продолжаем разговор о 5 тестах, которые спасут вашу жизнь. И швец, и жнец. Необычные свойства воздушного. Итак, друзья, это программа «Жить здорово». Мы говорим про еду. Еда, которая нас убивает. Еда, которая вызывает запоры. У нас в гостях Надежда, она медсестра. А в какой вы больнице-то работаете? Я работаю в 5-й психиатрической. В 5-й психиатрической больнице, друзья, серьезная женщина. Будьте бдительны. Наденька, ну смотрите, мы уже разобрались, что запоры вызывает еда, которая легко усваивается. Все мучное, все сладкое, все, что в организме легко переваривается и не создает большого пищевого комка. А вот какая еда запоры лечит? Лечит, который содержит большое количество клетчатки. Правильно. Вот смотрите, чтобы вы поняли, что такое клетчатка, я вам вот что скажу. Дмитрий Ильич, вот принципиально, что с клетчаткой происходит в организме? Она ведь у нас не переваривается, Клетчатка не переваривается и сама по себе является объемом. Но когда в нее попадает достаточное количество воды, она начинает разбухать. Мы взяли целлюлозу. Это, по сути дела, тоже клетчатка. Но клетчатка очищенная до того, что вы можете ее употреблять. И смотрите, сейчас на глазах, видите, поднимается кверху. На глазах разбухают эти шарики. Она мгновенно впитывает воду и формирует еще больше объем. Вот та еда, которая также себя ведет в кишечнике, она называется грубые волокна или клетчатка. Грубые волокна не перевариваются, они разбухают и вот этим огромным пищевым комком прочищают весь наш То кишечник. есть, получается, они еще и в воде не дают всасываться. То есть они Абсолютно воду верно. берут на себя, разбухают, вода не всасывается, а движется куда и положено. И еще самое главное, что вот эта вот масса, которая образуется, разбухая, она захватывает все. Лишний холестерин, канцерогены, вещества, вызывающие рак, токсические вещества, которые к нам попали. Сахар. Сахар, все ненужное. Поэтому вот эти грубые волокна, друзья, вы должны им отвести самое почетное место в вашей еде. Вот в какой еде? Изобилие грубых волокон. На нашей кухне мы сейчас разберемся. Пойдемте.
Итак, грубые волокна, надежда человечества. Где их много? А вот это чечевица, да? Чечевица. Чечевица очень много, я знаю, что. Правильно. Чечевица. Почти первое место. Бобовые. Так. А это что же у нас такое? Геркулес? Да, геркулес. Наденька, ставьте сюда геркулес, овес. Овес почти целиком состоит из этих вот волокон неперевариваемых. Так, очень много клетчатки в овощах, я так считаю. Что... Конечно. Красных капустах разнообразнейших. И цветной, и брюссельской, И белокочанной, и краснокочанной. Это все одни грубые волокна. Это щетка, веник для кишечника. Прекрасные цукини, морковь. Вот это вот трава, штука под хоть названием какая. шпинат. Вообще любая трава. Прекрасное совершенно содержимое огромного количества Огурцы, волокон. Дмитрий Николаевич, дайте огурчиков. Даю. Конечно, То есть- пожалуйста. Вот она, потрясающая еда. Ну что, мы предлагаем Наде что-нибудь съесть из полезного и посмотрим, что происходит в ее кишечнике. Или можем пожертвовать Андреем Петровичем, он скучает, у нас сидит. Давайте доктором пожертвуем, друзья. Итак, сейчас мы посмотрим. Ешьте, профессор Протеус. Да, ну что по мне не очень так совсем же хорошо. Больше шпинатика. Дмитрий Николаевич, я знаю, вы меня любите. Так, давайте поближе. Итак, что происходит в кишечнике, когда люди едят много грубых волокон? Смотрим на экран, друзья. Грубые волокна не перевариваются, не всасываются. Они разбухают, блестяще продвигаются по кишечнику. Финал мы не увидим на Андрея Петровича, но поверьте мне, у него все будет очень хорошо. И всего-то правильно питаться. Но давайте еще скажем, Дмитрий Николаевич, кроме этой правильной еды, что еще чрезвычайно важно? Чрезвычайно важно достаточное количество жидкости. Воды должно быть достаточно для того, чтобы этот пищевой комок двигался как по маслу. Сколько в день должен выпивать здоровый человек? Ну, около 2 литров воды – это обязательно. И изобилие грубых волокон. Они дадут и здоровье сердцу, и здоровье сосудам, и здоровье кишечнику. И будут бороться с раковыми состояниями. Лучшая еда на земле. Ну что, мы соберем корзинку для нашей Конечно. надежды. Нашим коллегам в психиатрическую больницу номер 5, чтобы жизнь чуть-чуть получше была. Наденька, выходите сюда. Спасибо вам огромное за знания. Все-таки грамотный человек у нас был сегодня. Идите ко мне. Как всегда, корзинку с правильными продуктами мы отдаем нашим гостям. Это вам. Садитесь, пожалуйста. И поблагодарим 5-ю психиатрическую больницу за таких замечательных сотрудников. Спасибо вам. Итак, друзья, мы за свободный обмен веществ. Долой все преграды и препятствия. Тем более преграды и препятствия на пути продвижения пищи по нашему организму. Это все про еду. Нам пора говорить про медицину. Ну что ж, друзья, на нашей медицинской площадке сразу 2 доктора. Замечательный врач-кардиолог, прекрасный офтальмолог. И у нас тут прямо шум стоит. С каким интересом проходит обследование. Герман Шаевич, давайте мы попросим пациентов сесть на свои места. Садитесь, пожалуйста. Давайте. А докторов попрошу подойти ко мне. Итак, Герман Шаевич, идите сюда. Михаил Егорович. 2 доктора на площадке. Почему? Потому что они в жизни работают вместе, когда речь идет об этом заболевании. Мы продолжаем разговор о 5 тестах, 5 цифрах, которые спасут вашу жизнь, если вы их знаете о себе, и если эти цифры у вас в полной норме. Сегодня еще одна цифра – сахар крови. И вот эта цифра, она хорошо известна и кардиологам, и офтальмологам. Герман Шаевич, какой тест у нас сегодня будет? Я так слышал, что врачи иногда называют диабет чумой 20-21 века. То это заболевание, которое уносит много жизней с нашей планеты. И сегодня я хочу спросить наших друзей, а кто из вас вообще знает, какой уровень сахара у него в крови? Если кто-то знает, что он нормальный, пусть нажмет зеленую кнопку.
Если кто-то знает уровень сахара, но знает, что он ненормальный, нажимайте желтую. А третий кто? А третий, кто ни разу не мерил сахар, вообще не хочет знать, о чем идет речь. Он нажимает красную кнопку. Все оценили свое знание? У кого-нибудь красное решение было? Ну, поднимите руки, кто не знает свой сахар. Есть у нас такие люди, доктора. Михаил Егорович, Да. бывает так в вашей практике, что вы первый говорите человеку, что у вас высокий уровень сахара, не измеряя сахар? Да, бывает. И когда это К бывает, и сожалению. почему? Ну, к сожалению, бывает, когда люди обращаются с ухудшением зрения, и мы смотрим глазное дно и видим там типичную картину диабетической ретинопатии. И тогда соответствующий вопрос. А какой у вас сахар? Вы страдаете сахарным диабетом? Пациенты отвечают, что они не в курсе, о чем идет речь. И скажем еще, что сахар крови и диабет – это главная причина слепоты во всем мире. Безусловно, да. Итак, все пациенты обследованы. На ваших экранах сейчас загорится решение врачей. У кого же из вас повышен сахар крови? И кому немедленно нужна наша помощь? Смотрите внимательно на ваши экраны. Если экран красный, значит, мы идем к вам. Поднимайте руки, обладатели красных экранов. Кого из них мы пригласим? Я думаю, что вас. Вставайте, пожалуйста, и проходите к нам. Одевайте халатик, и давайте мы с вами познакомимся. Вас как зовут? Ольга Александровна. Ольга Александровна, вы свой уровень сахара знаете или нет? Ну нет, не знаю. Нет? Не знаю. Какой оказался сахар Ольги Александровны и какая норма у нас? У Ольги Александровны сахар, он немножко повышен натощак, он 6,44, что верхняя граница нормы 6,3. Но мы знаем, что Ольга Александровна больная диабетом. Ольга Александровна прошла операцию шунтирования. Что в глазах, Михаил В Егорович? глазах имеются начальные признаки диабетической ангиоретинопатии, микроаневризмы, кровоизлияний нет, эксудатов нет. То есть это первые признаки диабета в глазу. Ну что, пойдемте к нашему сосуду, чтобы разобраться, что же происходит с сосудами. Что можно сказать про сосуды, Герман Шаевич? Как сахар повреждает сосуды? В принципе, сахарный диабет, он повреждает и крупные сосуды, и мелкие сосуды. В крупных сосудах появляются те же самые атеросклеротические бляшки, о которых мы говорили раньше. Тенденция их тромбировать и вызывать к инфаркту и инсульту. С другой стороны, поражает и мелкие сосуды организма. Или сосуды на глазном дне, сосуды почек. Поражаются и сосуды полового члена. И сегодня считается, что если у мужчины возникла импотенция, то по статистике через 4-5 лет у него возникнет инфаркт. Поэтому поражение сосудов – это главное, что делает сахар. Давайте посмотрим, как это происходит. Вот я хочу, чтобы вы взяли наш кувшин. Это сосуд. И вот это внутренняя стенка сосудов, Ольга Александровна. Лейте. Смотрите, что происходит. Стенка сосудов буквально разъедается. Давайте вот так вот. Вот буквально вот так вот разъедается стенка сосуда. И именно сюда, именно в эти участки, изъеденные сахаром, начинает внедряться холестерин. И вот если мы в ваши-то сосуды заглянем, Ольга Александровна, идите ко мне, то картина-то там будет серьезная, поэтому вам надо всерьез лечиться. Итак, смотрите, вот идут по сосудам эритроциты, и там, где сосуд поврежден, сейчас мы увидим эти очаги, начинает накапливаться холестерин, просвет сосуда закрывается. И дальше, если это сердце, то инфаркт миокарда. Если это головной мозг, то возникает инсульт, к сожалению. Если это сосуды полового члена, то это импотенция. Если нога, то это гангрена. В общем, жить не здорово. Поэтому за сахаром надо следить. Глюкометр у вас есть? Есть. Измеряете сахар? Измеряю. Сколько раз? Ну, раза 3 в день. А как правильно, Герман Шаевич? Все зависит от степени компенсации сахара. Но, в принципе, в норме нужно измерять сахар натощак
и через час-полтора после еды. И желательно делать это на ежедневном уровне, если сахар не скомпенсирован. В тот момент, когда мы достигли компенсации сахарного диабета, можно делать это реже. Почему все же в программе «Жить здорово» мы говорим на такие серьезные темы? Потому что сегодня действительно можно жить долго и здорово, если вы за собой следите. И сахар можно контролировать, и похудеть чуть-чуть можно. Вот как это сделать легко, весело и здорово? Далее в нашей программе. Сладость не в радость. Как нормализовать сахар крови? Продолжаем разговор о 5 тестах, которые спасут вашу жизнь. И швец, и жнец. Необычные свойства воздушного шарика. Это программа «Жить здорово», друзья. Мы говорим про медицину. Наша тема сегодня 5 тестов, которые спасут вашу жизнь. 5 цифр. Каждый человек должен знать о себе и знать, как держать эти цифры в норме. Это вес, обхват талии, уровень холестерина, глюкозы крови и артериальное давление. Сегодня мы говорим о глюкозе, о сахаре крови. И у нас чудесная Ольга Александровна сегодня в гостях, у которой сахар крови высокий. Сосуды, к сожалению, повреждены. Она уже перенесла операцию аортокоронарного шунтирования, но до сих пор сахар высокий. А это опасно для сосудов. Ольга Александровна, ну вот вообще люди с повышенным сахаром, они очень хорошо ориентированы в еде. Вот мы сейчас попросим, чтобы вынесли еду, а вы нам скажете, какая правильная, а какая неправильная при высоком сахаре крови. Выносите, пожалуйста, еду в нашу студию. Ну что, какая еда вызовет немедленное повышение сахара крови? Картофель. Картофель, так. Хлебобулочные изделия. Ну вот булочки всякие, выпечка, виноград. Правильно. Вот выпивка тоже. Выпивка тоже, сказала Ольга Александровна с горечью. Все правильно. Весь нижний этаж фактически вреден для здоровья. Мы сюда еще бутылку вина. Вот черный ржаной хлеб все равно уже нам хлебные единицы. А поговорим про хлеб. Есть хлеб, который не так вреден в вашем случае, но это все мы кладем сюда. Ну что, друзья, я хочу, чтобы сейчас кто-то из докторов отломил кусочек хлеба и съел его. Мы посмотрим, что происходит от беленького, ну, небольшой. Мы посмотрим, что происходит с обычными людьми, со здоровыми. Михаил Егорович, я иду к вам. С уровнем глюкозы в крови. Итак, смотрим. Смотрите, сахар крови начинает расти огромными темпами. Он поднимается вверх. Дальше у здорового человека выбрасывается инсулин. Сахар крови всасывается в клетки, уровень сахара падает, и в момент падения мы испытываем дикий голод. Поэтому эти продукты называются продуктами с высоким гликемическим индексом. И когда их едят даже здоровые люди, то вот эти вот колебания глюкозы в сущности, если просто сказать, приводят к дикому повышению аппетита. Когда аппетит такой зверский, что с утра съел чуть-чуть белого хлебушка и до вечера ешь уже все подряд. Замечали такое за собой? Да, замечала. Замечали? Есть другие продукты, Герман Шаич, они повышают глюкозу или нет? И вообще, какие продукты правильные при высоком уровне сахара крови? Прежде всего, продукты с низким содержанием сахара. Так. Это овощи, которые тут в основном зеленые, потому что в помидорах тоже у нас есть немножко сахаров. А вот подождите, помидоры вообще это фрукты во всем мире. Здесь есть сахар, поэтому здесь осторожно. Так, то есть зеленые овощи, так, Герман Шаич? Неплохо бы исключить из рациона морковь. Потому что исключим. Так что же остается-то у нас, друзья? Остается овощи, белое мясо и продукты, богатые клетчаткой. Овощи, белое мясо и продукты, богатые клетчаткой. Герман Шаич, кусочек продукта, богатого клетчаткой съешьте, пожалуйста. Мы посмотрим, что происходит с глюкозой у вас. Прошу вас, угощайтесь, наш гость из Израиля. Итак, человек съедает вещество, не повышающее глюкозу. Смотрите, что происходит. Уровень глюкозы растет очень-очень медленно. Нет этих пиков безумных. Поэтому на таком питании у здорового и аппетит будет ниже, а у больного диабетом сахар будет в норме.
Герман Шаич, пожалуй, диабет – это единственная болезнь, при которой еда является лечением, так? Первой стадии лечения. Я думаю, что кроме еды у нас есть очень богатый арсенал медикаментов, которым можно скомпенсировать сахар, если мы ими правильно пользуемся. Но все-таки давайте и так, первое место в лечении – это еда. Просто соблюдение правил питания снизит сахар, правильно? Это абсолютно. Второе – физкультура. Без сомнения, дозированная физическая нагрузка снижает сахар. А почему? Потому что глюкоза входит в мышечные клетки, которые требуют еду. Абсолютно верно. Вот если мы сейчас вас попросим сделать 10 приседаний, сделайте. Я не сделаю. Ну, хотя бы наклонов сделайте. Вот само по себе движение заставит мышцы. Давайте похлопаем Ольге Александровне. Ольга Александровна, да вы в прекрасной физической форме. Правда ведь, доктора? Само по себе движение уменьшает уровень сахара крови. Мышцы начинают есть глюкозу, которая в крови. Вам нужна физкультура. Что можно, ходьбу или что вот для Ольги Александровны, Герман Шаич? Любая динамическая нагрузка, ходьба, плавание ей поможет и похудеть, и снизить уровень сахара. Делайте. Ходьбу делаю, хожу, стараюсь. А вот плавание... Ну, надо. Надо делать то, что вы любите, потому что если физическая нагрузка не идет с удовольствием, вы ее прекращаете. Садитесь. Ну и последнее, конечно, сегодня колоссальный арсенал лекарств. Тут Герман Шаич прав, и без них не справиться. Но самое главное, сахар вы должны держать в норме. Вы должны знать эту цифру. И обязательно помнить, что это тот самый тест, который спасет вашу жизнь. Поблагодарим Ольгу Александровну. И вопросы от наших зрителей. Садитесь, пожалуйста. Откуда мы получаем инсулин в виде лекарств? Из чего делают инсулин? Из чего делают? Начали делать инсулин из поджелудочной железы животных, свиней и быков. А в дальнейшем в разработке генной инженерии сейчас производят инсулин, который подобен инсулину человека. То есть это большая наука, генная инженерия. Спасибо. Но мы, кстати говоря, сейчас говорим о диабете второго типа, об инсулин-независимом диабете. Инсулин у всех в норме, вот у вас он наверняка в норме. Поэтому мы говорим о диабете, который возникает у людей, у которых своего инсулина достаточно. Но из-за ожирения, из-за нарушения правил поведения, по ряду других причин у них повышен сахар крови. Это другой диабет. Диабет второго типа. Инсулин независимый. А инсулин зависимый обычно бывает у детей. Пожалуйста. Скажите, пожалуйста, почему при сахарном диабете сахар появляется в моче? Как только уровень сахара поднимается выше определенного уровня, он проходит через нефрон и появляется в моче. До уровня, пока нефрон может удержать сахар в крови, он в моче не появляется. То есть почка начинает выводить лишний сахар. Вот по нашим данным, если сахар в моче, значит он выше 9. Это почти в 2 раза повышение сахара. Тогда почка начинает его выводить, чтобы организм освободить от этих избытков сахара. Вот почему сахар появляется в моче. Это защитная реакция. Вывести, избавиться от избытков сахара. Ну что, по-моему, это все про медицину. Нам осталось поговорить про дом. Ну что ж, друзья, в нашем доме сегодня тема такая: необычное использование обычных вещей. Мы поговорим о том, чем нам могут помочь воздушные шарики. Вносите воздушные шарики в студию. Итак, воздушные шарики. Ну что, у кого из докторов есть какой-нибудь способ применения воздушных шариков? Педиатры, выйдите, пожалуйста, к нам. Хочу, конечно, пригласить Андрея Петровича первым и попросить его надуть шарик. Ну вот только для этого. Почему? Надувайте.
Вот эта вот незатейливая процедура на самом деле спасла жизнь ни одному ребенку и ни одному взрослому человеку. Когда мы просим детей надувать шарики в медицинских целях, Андрей Петрович? И игра, и лечение? Это, конечно, так. Дети с бронхиальной астмой. Астма – такое заболевание, когда существует затруднение именно не вдоха, а выдоха. И надувание воздушных шариков – это и есть то самое замечательное тренировочное упражнение для улучшения циркуляции воздуха и эффективного обмена воздуха. Потому что если будет застой, будет воспаление, и будут те же самые проблемы абсолютно с воспалением верно. Для детей это бронхиальная астма, бронхиты. Для взрослых, особенно курильщиков, хронический обструктивный бронхит и обструктивная болезнь легких. Когда вот этот вдох, а потом выдох позволяет тренировать легкие, улучшать кровоток легких. Настоящая, серьезная медицинская процедура. Прелесть что такое? Доктор Шубин. Врач-невролог. Если у человека болит спина, есть у вас предложение, как использовать воздушный шарик? Ну, говорите, какая у вас версия? Ну, например, подложить его под спину лежа на полу. Но не просто, а у нас есть способ получше. Залить шарик водой. Да. Давайте, заливайте, друзья. Ничего не видите. Все я. А эти люди стоят и бездельничают. Правда, мы надували. Так. Залить шарик водой побольше, можно вообще сделать большой шар. Несите его, пожалуйста, в морозилку, а оттуда достаньте любезно приготовленные нами специальные холодные компрессы при боли в спине. Дмитрий Николаевич, помогите коллеге. Итак, ледяной компресс из воздушного шарика. Может быть любых размеров, как вам удобно. Надо на глаз, например, Михаил Егорович, можно сделать небольшой ледяной компрессик. Надо под спинку, можно вот такой себе подложить. Что холод даст? Обморозится. Главное, чтобы не обморозиться, это точно. Что даст этот холодный компресс? Холод даст простую вещь. Сужение сосудов поверхностных. Ну, даже не только поверхностных. Такой холод даст сужение глубоких сосудов. И уменьшение отека в том месте, где болит спина. Вот главное действие. Но это кроме шуток. И ничего выдумывать не надо. Есть воздушный шарик. Причем они же могут быть вот такие, длинные. То есть вы можете и форму компресса любую придумать. Есть еще, друзья, один способ. Человек, например, порезал палец. Герман Шаич, идите сюда, будем вас спасать от неминуемой гибели. Палец мы ему резать не будем, он у нас в операционной работает. Мы ему заклеим порезанный пальчик, прошу вас. И сделаем такую простую вещь. Наденем на порезанный пальчик воздушный шарик. Суйте. Раз. Ну, так оставляем. Эстетика какая-то. Елена Васильевна, а уролог в аудитории есть? Уролога нет. У нас остался неохвачен нашим вниманием Михаил Егорович. Михаил Егорович, идите сюда. У Михаила Егоровича сыночек. Егорка самый младший. Самому старшему сыну сколько? 26 пока. А самому младшему? 1 год и 7. Вот когда Михаил Егорович отправится гулять с младшим сыночком, нет, надо куда-нибудь на кармашек младшему сыночку привязать воздушный шарик. Чтобы видно было? Чтобы он себе гулял где угодно. Пройдитесь, Михаил Егорович. Да? И по воздушным шарикам, друзья. Ну, Михаил Егорович, вы большой, вы присядьте. Ну вот по этим воздушным шарикам на самом деле можно видеть, где ребенок. По-моему, это забавно. Ну что, это все на сегодня. Нам только осталось, как всегда, сказать вам самые добрые слова. Если есть лекарство от всего, то это яд. Поэтому для того, чтобы лечиться, надо знать от чего. Тогда вы получите эффект. Когда в очередной раз захотите побаловать себя какими-то вкусностями, не забывайте, что перерабатывать их придется вашему организму. Будьте внимательны с едой. Я хочу сказать, чтобы у вас всех была сладкая жизнь с нормальным уровнем сахара. Если даже вы не страдаете сахарным диабетом, увлекаться сладостями не стоит. Все должно быть в меру. И только я не буду мучить вас нравоучениями, а просто пожелаю вам здоровья. И как всегда скажу, что нам с вами было очень хорошо. Надеюсь, и вам, и с нами, и без нас жить здорово.